Здравствуйте, дорогие друзья! Всем мира и добра! Чем может заниматься женщина в свои выходные? Вот сдираю обои. Я, оказывается, так крепко их клеила, еле поддаются. Вот сейчас буду эту бумагу убирать. Это кошмар опять. Ну, ничего, все лето впереди, я надеюсь, сделаю. Вот это трудно. Поддаются. Мочу их тряпкой. Потом отдираю со стены. Отлипаю. Отлипают. Вот сейчас еще эти шкафы сама буду подвигать. Ой, ну сейчас еще вот до шкафов отстирую и буду убирать бумагу. Такая маленькая комната, а мусора, бумаги столько, ужас. Сегодня у нас жара. Вчера собирался дождик, так и не пошел. Огород у меня весь зарастает. Так по чуть-чуть пойду, подергаю. И опять. Ну вот, фотографирую вот такую. Потом буду фотографировать, наверное, уже, когда побелю потолок и поклею обои. Кому интересно, вот в таких частных домах такой идет ремонт. Ну, здесь пошкурила чуть-чуть откосы. Белое все на полу. Ну, всем привет. Всем хорошего лета. Чтоб не работали, как я, а отдыхали. Ну, и лето еще впереди, только середина июня уже. Я надеюсь, до июня закончу до конца. Ну, всем пока-пока.